Привет, уважаемые друзья! В связи с отсутствием возможности на текущий момент к поездкам в отпуск куда-то за рубеж, как никогда становится актуальным внутренние туристические направления. И про одно из них я продолжаю рассказывать. Прошлой весной мы прокатились на Горный Алтай, и несмотря на то, что мы были там уже не один раз, весенний Алтай меня поразил, как драгоценный камень, открыв свои новые впечатляющие грани. Итак, коротко о предыдущих сериях. Мы проехали 1500 километров из Красноярска до Горного Алтая. Вдоль Катуни доехали до Арактойского моста. Нашли ночлег в Чемале. Прокатились по красивейшему Чуйскому тракту, по пути осматривая его достопримечательности. Нашли ночлег в Акташе. Сгоняли на Гейзеровое озеро, спустились с Катуй-Рыка, посетили водопад Куркуре и чуть не остались на холодную ночевку на той стороне реки. В итоге отлично переночевали на базе рядом и теперь едем дальше по долине реки Челышман. Следующая остановка – Каменные Грибы. Погнали! Умывальник готов. С водичкой здесь по походному, с дровами тоже 200 рублей охапка. На ночь протопили мы буржуйку, и было спать достаточно комфортно. Ну, хотя, в принципе, и на улице уже вполне тепло. Если в спальниках и на кроватях, то можно спать даже без печки. Пилась. Че, пьем чай и поехали, да? Все, под Катуй-Рыком мы все дела свои закончили, едем дальше. Следующий пункт нашей остановки – Каменные Грибы. Учар нынче недоступен, потому что все там плохо, тропа закрыта пока. Вот. Если хочется, то можно. Ну, говорят, что нет. Ну, поэтому мы с детьми и все, поэтому едем просто на грибы. Тем более, что на Учаре мы уже были дважды или трижды. Дважды. А грибы так и не удосужились до сих пор посетить, поэтому сегодня у нас грибы. Основная задача долины Челышман — это грибы были. Но на самом деле я посмотрела, что туда вот через этот старый мостик ведет дорога дальше, и там, возможно, есть еще один водопад. И, возможно, есть какие-то еще достопримечательности там. Просто они, ну как достопримечательности, интересные места, видовки, просто они не попса, не популяризированные. Но вот через этот мостик следом надо пройти туда дальше и посмотреть следующий водопад. Там видно, что... А вы пофотали этот мостик? Мостик пофотали. Алтай не исчерпаем своими новыми местами, которые всегда можно найти, даже если вы были здесь уже далеко не один раз. Посмотрите, как цветет багульник прямо вдоль реки. Очень красиво, весной, прямо шикарные виды можно выхватить. Дорога тут зубодробильная, но уже намного лучше, чем было в прошлые годы. Подсыпали, расширили, поэтому можно ездить и не волноваться.
Проезжать такие красоты – это большое кощунство. Но, к сожалению, время ограничено, поэтому двигаемся дальше. Прибыли база Учар. Здесь есть кафе Учар, в котором можно неплохо перекусить. Было можно. Посмотрим, как сегодня. Будут нас кормить, не будут. Пока что-то никого не видно. Слушай, ну тут все закрыто. Нет, наверное, не накормят. Ну, здесь, видимо, нас не кормят. Едем дальше. Кафе закрыто. Ой, разведка еще. Следующая база. Кафе «Березка». Здесь мы ночевали в прошлом году. Хорошие домики. Нормальные. Доброе утро. Есть кто дома? Есть. Здравствуйте. Подскажите, покушать можно будет у вас? Сейчас прям? Сейчас прямо. Не накормите? Нас 3 взрослых и 4 детей. К сожалению, нет. Наша кончилась. Все кончилось, да? А как у вас с переправой? Тут куда подойти узнать? Вон там, наверное, самое товарищи, да? Есть лодка. Есть Любое время. Переправиться можно. А сколько стоит? 1000 рублей. С человека или как? Нет, с лодки. С лодки. Понял, спасибо, хорошо. Добрый день. Подскажите, на грибы мы сможем у вас переправиться? Нет, у нас такая потяжелее, чем база. Туда дальше? Да, вдоль забора надо выехать. Доброе утро. А подскажите, переправиться у вас здесь можно? Да, можно. А покушать можно? Покушать пока ничего не готово. А когда будет готово? Через час мама придет. Через час будет готово покушать, да? А у вас сколько человек? Нас 3 взрослых и детей 4. 500 рублей. По 4 человека 700 рублей. У вас 3 взрослых и 4 детей. 2 лодки, да? ну, еще они такие. Да. Ну, здесь рассчитайтесь. Подаете плотко, а нас Кемпинг «Каменные грибы», сейчас узнаем здесь. Кемпинг «Каменные грибы» слишком популярный, судя по всему. Видимо, самый старый здесь, поэтому народу там очень много. И на переправе будет достаточно долго ждать все это дело, поэтому решили переправляться там, где и решили. И снова здрасте, «Каменные грибы». Здесь, как получилось, здесь самая демократичная переправа по цене. Моторная лодка берет на борт 5 человек. Стоимость та же 700. И мы все со своими детьми, составом 8 человек, наверняка залезем в эту лодку. Сказали, что сможем. Вот, люди прибывают. Оп. Чё как, кого первого? Без разницы. Дети. На одной не получится? Запрыгивайте, пацаны. На одной не получится? На одной переплывем. Да. Заходим. Расселись. Так. Здесь. Переправа быстрая, буквально 10 секунд, и мы уже на другом берегу. Спасибо, потом заберете нас, да? Ага. Хорошо. Принимай детей. Прыгай. Ну, как ты цепляешь. О.
Все. О, пока. Выгрузились все вроде, да? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Я 8-й. Он сказал, там перейти. Повисел и полетел дальше. Ну все в порядке, значит все живы-здоровы. Ой, ну что ты, надо с мамой идти, значит. Тропа после переправы, несмотря на свою кажущуюся сложность, очень простая, и детишки бегут по ней с удовольствием до тех пор, пока не начинается крутой подъем. Маленьким детям такой подъем дается достаточно тяжело, а детям постарше – без особых проблем. Поскольку тропа открывает все новые, красивейшие виды, их еще и притормаживать приходится, чтобы не убегали вперед. Не торопись. Вова! Не уходи! Это что такое? Возьми малыша. Посуху это вполне нормальная тропа, крутенькая, с осыпями, но можно идти. Что ты говоришь про ловкость? Кто не ловкий, может и по сухому, или просто, если тебе не повезет, может по сухому. Кто ловкий, может по мокрому, без разницы. Единственное, что когда тут, если прям идет вода, то вот эти камни, они выворачиваются и могут лететь вниз. Ну, не здесь, может, а там где-то. Многие камни могут полететь. Детишечки, что вы устали? Лена, устала идти? Дима, а ты? Тоже. Ну, до верху дойдем или как? Хватит сил у вас? Хватит. Ну. Спускаемся вниз. Ну, поднимемся до грибов, да? Тут осталось? Нет. Немножко осталось. Нет. А как же горовосходители быть? А так будем трусливыми бегунами вниз. Пойдем вверх? Нет. Давайте. Нет. Сами идите одни. Да, вообще Отдохнете. не спрашивай, зачем ты спрашиваешь? Никто не спрашивает детей. Все просто идут вверх. Поэтому они так и любят ходить у нас. Так, хорошая находина человеческая. Подтащишь маленечко? Подтащу. Ну вот и пришли. Открылись перед нами грибы. Наконец-то. Эти чудесные образования. Тропа идет прямо вдоль них. Ну, Дима у нас что-то расстраивается. Подустал. В итоге, поднявшись до начала тропы вдоль самих грибов, я остался с маленькими детками на полянке, а самые любознательные прогулялись вдоль этих каменных насаждений самой природы. Каменные грибы – необычные формы рельефа, образовавшиеся в результате избирательного вымывания, по-научному денудации, неоднородных горных пород. Выросли эти грибы примерно так. Шляпки грибов образованы плотными плитами конгломерата, а ножки более рыхлыми отложениями, которые быстрее шляпок подвергались разрушению, в основном водой, стекающей со склонов. В результате этого неравномерного разрушения и образовались гигантские фигуры, весьма напоминающие грибы. Да, конечно. Тропа вдоль самих грибов узкая, с крутыми обрывами и сбросами. Надо быть очень осторожными, особенно когда приходится расходиться с идущими навстречу туристами. На тропе к самим грибам вбиты вот такие штуки специально, чтобы можно было притормозиться в случае, если вы слишком разогнались под крутой уклон. Тут мы детей уже не взяли, потому что они уходились, пока поднимались до основной полки. Нелегко, малыш как бы умаялся для детей. Туда не хочешь пойти? На самый верх
Не знаю, что-то я на жаре просидел 2 часа с детьми. Ну, давай вот в серединку зайдем, я тебе несколько. Висит вообще вот на кончиках. Очень Из крепкий, крепкой поэтому, видимо, и не разрушилось до сих пор. Нет, оно разрушается же, говорят, что стало меньше. Уже нету. Со временем, да, все это Вон стало падает, меньше, вон там опали. грибы потихоньку разрушаются. Вот осталось тут Успевайте буквально на 50 лет. Успевайте. Спуск назад более сложный получается, потому что крутизна очень большая. Надо не разогнаться и не урюхаться здесь. Когда мокро, здесь может быть реально очень... Вот и понадобилась эта штука мне. Очень опасно. Еще один штырь. Просто так вот 4 только натыкаться на них глазами. Ну почему? В одном месте там очень даже, кстати. Да. Ну, малыш, рассказывай, как ты до Кремля дошел? Дошел? Сам? Все, дальше сам. Сегодня мы не совершили вчерашней ошибки, пришли на переправу в разгар ее функционирования. Поэтому не потеряемся, никто нас не забудет. Но абордаж. Давай, давай, вчера сели, давай. Погнали. Счастливо. В сегодняшних планах у нас самое ближайшее это поесть в первую очередь, потому что проголодались основательно. Аппетит такой зверский разгулялся. Вот. Ну а потом подъем в Катуйрык и возвращаемся в Акташ. О, шарман. Такое можно увидеть, наверное, далеко не везде. На базах я в первый раз вижу белый туалет. У нас 7, ну трое взрослых и трое детей. Ну вот, сейчас у нас осталась самая ответственная часть пути. Это подъем в перевал Катуйрык. И после этого уже все будет хорошо и спокойно. Марина у нас за рулем. Штурман. Теперь я. Блокировки включили? Включили. Понижайку включили? Включили, да? Че молчишь? Штурман, приборы. Что приборы? Нет, 40. 40. Что 40? А что приборы? Соня волнуется, она в первый раз заезжает в такую гору, но машина, в принципе, должна позволить без проблем с этим справиться. Температура в норме, все включено. Температура коробки в норме. Пропускаем еще одну машинку, которая вниз катится. Че, как у вас едется? Не греется, ничего, все хорошо. Все отлично. Новая машина ездит нормально. Ну вот мы и на вершине. Время подъема составило 17 минут. Неспешненько.
спокойно заехали, все живы-здоровы, машина в порядке. Вторая машина тоже в порядке. И снова здравствует Акташ. Одним переездом прокатились до Акташа. После подъема в Катуй-Рек это всего лишь 120 километров по грунтовке, по пыльным перевалам. Солнце светит сегодня прямо вот весь день. Жара днем прямо аж реально жарко было. В гору ходили в одних футболках. В конечном итоге отлично поужинали сейчас. Столовая, которая в Акташе находится рядом с заправкой Ника, недалеко от нее. Ее нет на картах в основном, но кормят здесь отлично. Единственное, что можно попасть на группы, которые привозят автобусы, тогда, наверное, поесть вам не удастся. Но если вы попали в промежуток, то рекомендую здесь перекусить. Время 20 минут 9. Решили не ночевать сегодня в Акташе. Решили заночевать сегодня в Курае. От Акташа до Курая всего 50 километров. Поэтому успеем засветло. И я думаю, без проблем найдем себе ночлег. Случилась у нас беда. Саш, ты же не отстирал. Что? Отстирал. Неправда. Что? Невозможно так отстирать блевотину. Как возможно? Надо хорошо очень стирать. Покажи, пожалуйста, как. Я не могу, очень холодная вода, у меня голова сильно начинает. У меня тоже. Вода не просто холодная, а вода ледяная. Сколько раз мы попадали в подобные ситуации именно на этом участке пути от Акташа до Курая. Отличная асфальтированная дорога, красивейшие серпантины. Хочется почувствовать себя Шумахером даже на Делике. Но ребенок это чувствует. Он хорошо поел и хорошо заблевал всю тачку. Классно придумали, да? Никакой пищи. Все, всем спать.